Иногда по утрам, когда первый свет Мадрида пробирается сквозь жалюзи, я задаю себе те же самые вопросы, как и в любой другой точке планеты, куда заносит меня судьба. Это не отчаянная попытка разобрать клубок собственных переживаний, а тихий ритуал, что удерживает меня на грани реальности, не давая соскользнуть в безымянную пустоту. Как я оказалась в этом городе, где каждый уголок шепчет о чужих судьбах? Сколько еще продержится моя внутренняя структура? Это хрупкая конструкция из воспоминаний и решений, что трещит под напором времени, но все же стоит. Почему мне так важно ее сохранять, даже если логика этих усилий ускользает, меняясь с каждым порывом ветра, с каждым изменением света? Эти вопросы не требуют немедленных ответов. Они просто висят в воздухе, как дым сигареты, которую Хемингуэй мог бы закурить в одном из здешних баров. Наблюдая за миром с той же отстраненной ясностью, с которой наблюдаю за ним я. Каждое мое утро в Мадриде похоже на перекресток, где прошлое и настоящее не сталкиваются в яростной схватке, а тихо сосуществуют, переплетаясь, как корни вековых олив в андалузской земле. Я пытаюсь различить в себе, какая часть принимает решение. Та, что дерзко шагает вперед, распахивая все двери, а какая только наблюдает отстраненно, как зритель в темном зале театра, где разыгрывается драма моей собственной жизни. И почему этот внутренний диалог продолжается, хотя внешняя жизнь вроде бы устаканилась, стала ровнее и четче. В такие моменты я все яснее ощущаю. Никакой финальной точки нет. Никакой кульминации, что разрубит узел. Есть только последовательных шагов, мелких, упрямых, из которых складывается нелинейный сюжет с началом и концом, а карта полна изгибов и белых пятен, по которой я двигаюсь, ориентируясь на смутные маяки интуиции. Как вы поняли, с вами снова я, Лейла, и мой подкаст Nothing But The Voice. И это начало моего мадридского цикла. История о городе, в который я приехала после хаоса, болезни, важных перемен, что переиначивают привычный мир, и меня, оказавшуюся здесь не по прихоти судьбы, а по необходимости перестроить внутренний компас. Это не просто путевые заметки, это размышления о том, как место может стать зеркалом для души, отражая в своих улицах и площадях твои собственные трещины и твое собственное сияние. Что ж, поехали. Когда я приехала в Мадрид, город встретил меня почти геометрической ясностью линий. Улицы, что переговариваются друг с другом через века, перекликаясь эхом шагов конкистадоров и республиканцев. Площади, где память о старых войнах присутствует так же спокойно и неизбежно, как тень от зданий в полдень. Пространство, которое ничего не требует от человека, ни подвигов, ни оправданий, и позволяет ему просто быть, просто дышать в ритме города. В этом безмолвном разрешении просто присутствовать без масок и ролей я впервые по-настоящему ощутила, что прошлое остается со мной как шрам на коже, но больше не диктует каждое движение. Оно здесь, в каждом булыжнике, в каждом взгляде прохожего, но оно не властно. Оно просто часть пейзажа, а не цепь на ногах. Теперь, возвращаясь к вам после периода тишины, я говорю голосом, который собираю не по осколкам разбитого прошлого, а как текст, у которого уже есть форма, но нет окончательной версии, нет последней точки. Мне хочется рассказывать о городе, который стал не убежищем от бури и не побегом от теней, а местом, где можно наблюдать за собой без спешки, как за персонажем книги, чьи мотивы раскрываются не сразу, а слой за слоем, в неожиданных поворотах сюжета.
Возможно, вам захочется слушать это, впиваясь в слова, как в свежий чуррос с шоколадом. Возможно, они просто пройдут мимо, как прохожие в толпе на Гран-Виа. Мадрид может отозваться в вас эхом знакомого, разбудив спящие воспоминания, а может так и остаться безымянной точкой на вашей внутренней карте, далекой и равнодушной. В этом тексте нет ничего, что специально удерживает ваше нежное ушко. Нет ярких вспышек или драматических кульминаций, только движение мыслей, что ищут свое точное положение в пространстве, как игла компаса в магнитном поле. И, пожалуй, именно это для меня сейчас главное. Говорить спокойно, фиксировать происходящее без прикрас и признавать, что я продолжаю идти вперед не потому, что знаю маршрут, а потому что каждая новая улица и каждая новая мысль дает шанс увидеть себя чуть яснее и чуть честнее. В этом городе, где свет и тень меняются местами быстрее, чем я успеваю к ним приспособиться, то слепящим потоком в полдень, то мягким полумраком в переулках, я почти физически ощущаю наложение миров. Будто каждый булыжник мостовой скрывает под собой слой забытых эпох. А воздух, пропитанный запахом жареного миндаля, выхлопов и далекого фламенко, несет в себе отголоски чужих голосов, шепота и крика. На поверхности привычный дневной шум, гул машин, смех туристов, звон трамваев и сирен. Чуть глубже другая Испания, выжженная в памяти литературы, в том числе пером Эрнеста Хемингуэя, который описал ее так, что она перестала быть чужой и стала узнаваемой для очень разных людей, от воинов до странников вроде меня. Мой путь к этому Хемингуэю начался не в парижских кафе, где жизнь казалась вечным праздником, и не в барах Гаваны, где дайкири смешивался с солью океана, а в плотном пространстве, том, которое разрывает взрыв, внезапный и неумолимый, но странной волею судьбы наиболее понятный мне. Пару лет назад у меня в руках снова, спустя четверть века, оказалась книга «По ком звонит колокол». И мне пришлось осознать Испанию повторно. В этот раз уже не как глянцевую открытку, а как пространство выбора, доведенного до предела. Быть или сломаться, дрогнуть под натиском обстоятельств или стоять как скала перед лицом бури, что несет смерть и перерождение. В этой книге война лишена позолоты и позы. Там нет удобного героизма и нет трибунных речей. Есть сдержанная честность, где каждое слово звучит как прямой удар. Без украшений, без фальши. Его проза – это не декорация для романтиков, а плоть реальности. Короткие простые фразы, что бьют в ритме сердца и паузы, в которой живет не то, что мы хотим все слышать, а может быть и хотим. Там живет то, что нельзя договорить до конца. Там живет невысказанная боль, неутоленная жажда жизни. В Мадриде эта честность вокруг проступает в деталях, как скрытый рисунок на старой гравюре. В усталых плечах старика на скамейке у фонтана, напоминая о неумолимом движении времени. В выцвевших фасадах, где поверх сегодняшних вывесок можно вообразить вчерашние лозунги республиканцев или франкистов, в вечернем свете на Пласа Майор, который льется мягко и спокойно, как вино из треснувшего кувшина, окрашивая все в оттенке меланхолии. Кажется, что именно здесь слова Хемингуэя возвращаются к своему источнику, к городу, который уже однажды переживал осады, бомбардировки, внутренние расколы и все же продолжает жить упрямо и достойно, как его персонажи.
Шагая по улочкам квартала Лас-Летрос, этого литературного сердца Мадрида, где когда-то ходили Сервантес с его хромающим рыцарем и Лопе де Вега с вихрем страстей, я невольно представляю тяжелые размеренные шаги Хемингуэя. Мне легко вообразить, как он впитывает город жадно, словно глоток вина после долгой жажды. Обрывки разговоров в темных тавернах, где дым сигарет плывет над столами. Запах оливкового масла, смешанный с металлическим привкусом пороха из воспоминаний. Отблеск заката на потрепанных стенах, где еще витали призраки баррикад. В своей маленькой записной книжке он фиксировал не просто детали быта, а те короткие мгновения, когда человек замирает на внутреннем пороке, балансируя между страхом и достоинством, когда душа, обнаженная, решает свою судьбу под неумолимым взглядом вечности. «По ком звонит колокол» для меня не просто роман о партизанах, динамите и горах, где тишина рвется на части, а книга о внутренней войне, которая идет тихо, без салютов и фанфар в каждом из нас. Испания в этих страницах не просто страна с границами на карте, а живое тело, раненое и истекающее кровью, но не сломленное, полное той грусти, что Хемингуэй уловил и сделал вечной. И Мадрид встраивается в это ощущение. Он становится не только городом на карте, но ландшафтом выбора. Местом, где каждый поворот улицы напоминает, что мы тоже живем среди невидимых линий фронта. Только наши сражения проходят гораздо тише. В паузах между дыханиями. Вдох, пауза, выдох. В решениях, что кажутся мелкими, но складываются в этот замысловатый узор жизни. Наверное, поэтому мне так важно начинать мадридскую серию именно с этого разговора о внутренней структуре, о памяти, о войне, которая идет внутри и снаружи, о писателе, который однажды попытался назвать все это своими именами без прикрас. В следующих выпусках я буду говорить о гражданской войне и ее эхо сегодня, о том, как шрамы 1930-х проступают в мемориалах и разговорах, о музеях, где экспонаты оживают, шепча о Лорке и его трагической судьбе, о улицах, что помнят бомбы и надежды, о литературе, что связывает эпохи, как нить в гобелене, и о том, как город, в котором давно отгремели одни взрывы, продолжаются другие, те, что внутри нас, помогает собирать мне себя заново, шаг за шагом, и смотреть на себя с совершенно разных сторон. Если вам близки эти вопросы, оставайтесь, слушайте, как мой голос снова набирает силу. Если нет, пусть этот текст просто станет еще одним звуком города, который вы не задержали в памяти, эфемерным, как облако над Сьеррой. Я же продолжу идти по этим улицам, слушать бронзовый гул невидимых колоколов, тех, что звенят по всем нам, и искать то место, где мой голос и Мадрид начнут звучать в одном ритме, слитном и неизбежном, как сама жизнь. С вами была я, Лейла, и мой подкаст Nothing but the Voice. До новых встреч!